всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Правосудие за миллион. Как в Шевченковском суде собирается отмазывать банкира, который кинул своих вкладчиков? Пропоновала миллион. Нет, нет. не, пропонували. не пропонували. Прозрачное воровство. Как чиновники обходят эволюционную онлайн-систему госзакупок и продолжают воровать миллионами? С европейские нормы для, для таких для таких типов закупили. Химикат из крана. Чем грозит Львову могильник химических отходов на берегу реки, с которой город берет воду? Золотые отходы. Зачем львовский мусор таскают за 800 километров Николаев? И во сколько такая идея обойдется бюджету Львова? Честно скажу, лично я не понимаю ни экономического, ни экологического, ни правового эффекта от такого мероприятия. Один миллион за освобождение. По слухам, именно столько предлагают решалы за слепоту суда при рассмотрении дела человека, которого обвиняют в хищении почти одного миллиарда гривен. В Шевченковском суде в ближайшие недели будет слушаться дело Игоря Дорошенко, которого прокуратура подозревает в хищении колоссальной суммы денег вкладчиков из коммерческого банка. Мы, как вы понимаете, не могли обойти вниманием такую историю, решили выяснить, кто судит похитителя миллиарда. И главное, устоят ли перед искушением миллион гривен судьи Шевченковского суда. Где-то в центре исторического Киева, среди дорогих офисов и архитектурных памятников, затаился красавец Шевченковский суд. В ближайшее время в этом суде будет решаться судьба одного из самых скандальных банкиров последнего времени, экс-председателя банка Михайловский Игоря Дорошенко, обвиняемого в хищении почти 900 миллионов гривен вкладчиков банка Михайловский. В качестве залога Дорошенко определили рекордные 137 миллионов гривен. Схемщик из Михайловского уже подал апелляцию, однако ничего там не добился. И теперь, по нашей информации, что пришить это дело миром, покровители молодого банкира готовы выложить 1 миллион долларов. Это советский Олег Антонович. Глава того самого Шевченковского районного суда города Киева. Его история очень похожа на истории его коллег по всей территории Украины. Стандартные четыре квартиры, жилой дом и около трех тысяч квадратных метров земельных угодий. При зарплате около 20 тысяч гривен в месяц. Стандартная жена-нотариус, которая занимается банкротством и ликвидацией юридических лиц. Стоимость и, стоит? Да. Стоимость и, все. и стандартная квартира в престижном районе столицы. А фамилия? фамилия? А что а вы хотите там собрать? А, он должен нам комментар дать. Что дать? Коментар даты, не судя. да? И... Кстати, средняя стоимость квартир в этом доме около 200 тысяч долларов. Впрочем, назвать советского миллионером нельзя. Официально это квартирка имущества семьи. Как, впрочем, и еще одна квартира на улице Кирилловской. На работе. И все остальное имущество, в том числе и джип Honda Pilot, который также записан на семью. Официально глава Шевченковского суда – безлошадный житель города Житомир. По информации из закрытых источников, канун суда над схемщиком из банка Михайловский Игорем Дорошенко, судьям Шевченковского суда заинтересованные лица предлагали 1 миллион долларов для того, чтобы выпустить экс-главу управления банка Михайловский на свободу. В таком решении вопроса крайне заинтересованы коллеги Дорошенко, ведь если получится вытащить его из тюрьмы, вкладчика можно будет забыть о возмещениях своих вкладов. И несмотря на то, что сам глава суда сказал, что денег ему пока что не предлагали, есть подозрение, что в этом процессе будет не все гладко. Суд над схемщиком Дорошенко пройдет завтра, однако информации об этом почему-то нет ни на сайте суда, ни в ответе на наш информационный запрос. Секретные материалы будут внимательно следить, чем закончится суд над горе банкирами. И в следующем выпуске мы расскажем, есть ли шанс у вкладчиков банка Михайловский вернуть свои деньги. Нам преподнесли эту систему чуть ли не как единственную перемогу реформ. Система государственных закупок Прозора должна была остановить ежегодную кражу из бюджета 200 миллиардов гривен. Но несмотря на новые правила игры, прекращать грабеж украинской казны никто, похоже, не собирается. Ведь даже в самой защищенной системе всегда можно найти лазейку. Он и вот таким за допомогою прозора, за допомогою чего завгодно. Он и хочет в красный. Але я им чего не дал. Каким образом чиновники умудряются обходить новую прозрачную систему? И кто теперь зарабатывает на тендерах? Смотрите прямо сейчас. Бронированные «Мерседесы» премиум-класса за 5 миллионов гривен. В декабре прошлого года была попытка вывести 400, практически полмиллиарда гривен. Эксклюзивные швабры по две с половиной тысячи гривен за штуку для городской больницы. За разным подрахунком Украина втрачала приблизительно 50 миллиардов. Золотые клеммы для железнодорожных путей за 14 миллионов гривен. Так бюджет просто втрачает кошты. Раньше такие госзакупки проходили по-тихому и без лишних глаз. Но теперь о всех этих чудных и жизненно необходимых приобретениях мы знаем благодаря новой системе Прозорро фарисейство. Государственные закупки всегда были одним из мощнейших инструментов для наполнения чиновниками собственных карманов. Чиновник может укласть угоду со своим кумом, со своим братом, со своим сватом, скинуть им бюджетные гроши. Именно с этим призвана бороться новая онлайн-система госзакупок. С 1 сентября все государственные и коммунальные предприятия страны обязаны использовать эту платформу для проведения аукционов в режиме реального времени онлайн. Пришло на торги три бизнесмена, ну подали свои заявки. Видно, ну, кто не меньше запропонував, то и перемагает. Но все ли так гладко в новой тендерной игре? Если раньше я мав боротьбу только с нечестным замовником, то сейчас я еще воюю и с прозором. Вибачте, где тут полешение? Работает ли система Прозору в действительности или это все красивая и недешевая фикция? Мы решили провести инспекцию штаб-квартиры Прозоро без предупреждения. Система Прозоро – это не просто интернет-сайт, а совершенно новое госпредприятие. Они сделали ремонт, Здесь утверждают, что Прозора самая революционная система онлайн-аукционов, и обмануть ее, тем более на ней заработать, просто невозможно. Если кто-то что-то теоретично захочет что -то поменять, то ему нужно поменять не только тут, а тут, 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 и сейчас их 10. Система вроде бы работает. И все вроде бы ничего, но есть одно но. Есть какой-то минимальный шанс того, что можно обойти эту систему и тебя не поменять? Uh, да. Ну там мільйон дирок. Звичайно, система має недоліки. Не треба думати про те, що ця система вона народилася вже як, як ополон, і з першого дня. Була якся, сильна, як сильна і геракал. Главна проблема системи Прозора в тому, що вона не нейтралізує главної корупційної схеми госзакупок. Абичне чиновники спеціально виписували услові тендера під конкретного ісполнітеля. Ми з вами розуміємо, що тендери прописуються, які особливе які привишають суму, перевищують суму в 133 три тисячі євро. Вони прописуються під певного виробника. бо там є досить потужна сума, яку вони отримують. Таким образом, никакой конкуренції. Тендер выигрывает нужная фірма, государство переплачивает, а вот чиновники і ком зарабатывают. Автобус, який купуємо, має бути не просто автобус, а має бути довжини рівно 6 метрів 23 сантиметри. І двері у нього мають бути такі, і колір саме такий. Ну а що він є у одного виробника, не знаю, співпадіння. Также прозоро не мішайте іще одної популярної корупційної схемі: дискваліфікація победителя. Що може зробити недобричезний чиновник після тендеру, де перемагають улюблені постачальники, вони вони скасовують і переоголошують. Но если вышеперечисленные коррупционные схемы не сработали, чиновникам приходится изощряться. Есть там вот в Кривом Рогу там миск лекарни номер 8, насколько я помню, которая по документам Прозора проводит тендеры сама с собой. Она же заказчик, она же переможец. В аукционе должны принимать участие как минимум два конкурента, поэтому... Все постачальники выходят с компанией-дублером. И вот тут-то и начинаются махинации. Все потенциальные претенденты отсеиваются еще на первом этапе до проведения аукциона. Причина несоответствия документации. И на ринг выходит одна фиктивная компания Дублер. Выигрывает компания Дублер, но она отказывается дальше от участия в, собственно говоря, в тендере, в подписании договора. И выигрывает все равно та компания, которая поставила наивысшую цену. Однако самые масштабные грабежи госбюджета происходят, как ни странно, на мелких тендерах. Эти закупки называются допороговыми. Это товары это послуги 200 тысяч гривен, работы 1,5 миллиона гривен. знаете, соответственно, нынешнего закону Такі закупівлі до порогові, їх можна на прозоро не проводити. Тобто аукціони можуть не торгуватися. Це значить, що абсолютно любую крупну закупку можна розбити на несколько поменше, будь то покупка 10 тонн металу або 3 мільйонів яєць і не використовувати прозоро взагалі. Тобто заключити контракт з потрібним поставщиком. Звичайно, там, де ці прямі контракти залишились до 200 тисяч гривень, там є велика, великий корупційний ризик, просто величезний. Обойти систему Прозоро, как видим, легко. И по сути, чиновники делают это старыми добрыми способами. Единственная разница, теперь каждую странную закупку мы с вами видим. Экономия, которую мы достигли на сегодня, она уже превышала 3,5 миллиарда. Тут, если вы помните, нашумевший, нашумевший э, тендер с бронированным Мерседесом «Нафтогаза». А вот и наш Мерседес для председателя правления украинского нефтегаза господина Ковалева. Благодаря Прозору сделка как бы не состоялась. Причина – резкое отсутствие надобности. Нам, вероятно, так и не доведется купувати машину. Мы очень благодарны всем, кто взял участь в дискуссиях навколо цієї темы. Но мы решили проверить, на месте ли элитное авто. Доброе утро, пожалуйста. А это салон премии правильно? Да, да, да. Вам именно 21-го можна бронірати. Ну мені броню вони потрібен із системою блокування огню. Однак нас ожидал неприятный сюрприз. В, в смысле? Вона вже продана, а давно то вона продала їх. Похоже, що Мерседес за 200 тисяч доларів уже давно в надіжному месте і без аукціону. Коли вам всім кажуть, що ви раніше платили менше, це також брехня. Угроза экологической катастрофы продолжает висеть над Львовом. Вдобавок к мусорной проблеме у местных экологов теперь новая головная боль. Тонны химикатов неизвестного происхождения, которые недавно обнаружили в 20 километрах от западной столицы. Не прошло и полгода после пожара на Львовской свалке, как тонны химического вещества неизвестного происхождения обнаружили в нескольких десятках километров от города. Химикаты спокойно себе хранятся практически в жилом массиве на берегу реки Стры, водосбор из которой идет на миллионы львов. Там буквально 500 метров, там у нас парк. Там ну, до километра у нас речка протекает. И то все, вот эти химические речевины попадают в грунтовые воды. Какую воду пьют жители Львова? Откуда взялись химикаты? И почему место, где они хранятся, так тщательно охраняется? химические вещества неизвестного происхождения, тайна, скрытая за пятиметровым забором и с реальной угрозой здоровью. Вот здесь, в этом на первый взгляд обычном ангаре хранятся тонны неизвестного химического вещества. Как утверждают активисты, история с этими химикатами очень мутная. Казалось, что уже до вашего цево. Анализы проводились, они так и ну, конкретно не сказал. Все помнят эти апокалиптические кадры катастрофы 2007 года, когда тонны фосфора рассыпались в результате железнодорожной катастрофы. Тогда страна три дня жила только новостями с небольшого городка Львовской области. А пропитанную фосфором землю грузили на машины и вывозили в неизвестном направлении. Местные активисты утверждают, что весь химический мусор после той аварии свезли сюда. Речовина была химична, и сразу было вниз, и там неможливо было на том складе быть там больше 5 хвилин. Город стоит в зоне, которую принято называть рекреационной. На перекрестке всемирно известных курортов Моршин и Трусковец. С его окраина четливо видны горы, до которых рукой подать. Но теперь здешний туризм можно назвать экстремальным. Таким его делают химические захоронения. Прямо там, на складах, вырыли котлован. И тут реч... выбрали ну, шебень, шутер, и засыпали туда той речевины, и присыпали. Мы выявили. Когда уже разголос пошел, они начали это раскопывать и... и забирать из того котлована. С этого времени много воды унесла горная река Стри. Кстати, с нее берут воду не только стрияния. Водозабор идет и на миллионы львов. Мы приехали туда, подняли все, на жаль, Взяли полиция, прокуратура. Приїхала туди, ну ікрасу то хімію, коли вони захоронені. активісти. Першими почувствовали на себе вліяння неізвесного віщества. Сморі стояв э, запах аміяку. Э, люди, які були ближче до цієї речовини, вони потім мали і опалення дихальних шляхів. Э, було відчуття отруєння. Експерти підтвердили, хімічне віщество наносить вред. Кадмій у 53 рази, цинк в 4 рази, мідь у 169 разів, хром у 8,7 разів. Ну і тут тут великий перелік э, цих цих важких металів. Ну офіційно представителі власті увіряють, а басне стімо ні. Згідно експертизи, яку відповідно провів інститут Медведя в Києві, коли ми давали на експертизу. Це від э, речовина від якогось хімічного виробництва. Він має вони мають метали, але не важкі метали. Але при контакті з водою він виділяє зап певний запах аміак. Ну і звісно, отрицають отношення неізвісного хім к Кажидовської трагідії. Ну все ж вирішили це таїнственне віщество спрятати в ангарах от глаз долої. Мол, ніхто не видіть і проблеми. нет. було дано рішення забрати все всю цю речовину. З, з, з землі, з пове, ну, взагалі, навколо, сховати її, десь в закрите приміщення. Зразу біля, ну, зразу біля ділянки було закрите приміщення. Ми туди вся речовина була екологічно безпечно перевезена. Ми з глазами вирішили увідіти, де зараз храняться відходи, але пробратися во нереально. реально. П'ятиметровий забор і камери. Нам ніхто не відкриває. Активісти подтверждают, владелец химической свалки не сильно розговорчив. Ми спочатку з власником не спілкувалися, тому що міліція ні, ніби його знайти не могла, аж через деякий час знайшла міліція. Ми вже з ним почали спілкуватися, коли почався суд. Бо він уникав нас. Ну, він Спочатку так себе нагло вів нахайну, що, мол, що ви, хто ви такі, що ви такі. Да и зачем йому вести себя иначе, если местный суд уже вынес парадоксальное решение? Вийшла справа до суду. У нас на першій інстанції в строю, згідно цієї експертизи. Рішення обвинувачений заплатив тільки 3400 гривень. 3000 тисячі гривень штрафи за захоронення до сих пор не звісного хімічного віщества. Активісти в суді продовжують боротьбу з непонятними хімікатами. 10.08, тобто 2016 року, э, призначено справу э, ухвалу Істрицької Істрицькому э, міськ, міськрайонним судом, призначено судову інженерну екологічну експертизу на предмет встановлення шкідливості та вартості речовини. Це остаточне останнє рішення суду. Пока ничего не остается, как ждать новой экспертизы, чтобы хотя бы узнать, что это за вещество. Остается только надеяться, что химическая свалка не нанесет еще большего вреда всеукраинской здравнице. Как-никак, сразу за этим городком находятся скважины всем известных моршинских вод и водозабор для миллионного Львова. Львовская мусорная история начинает все больше вонять. Нежелание в свое время мэра Андрея Садового пустить в город инвесторов и построить завод по переработке мусора привело Львов к порогу экологической катастрофы. После того, как Гнепр, Луцк, Самбор и Драгобыч отказались принимать у себя отходы со Львова, это сделал мэр Николаева. Причем решил за всех и тайно, не спросив ни у николаевцев, ни у депутатов горсовета. И теперь кара Машин с отходами начали курсировать со Львова в Николаев 800 километров. Сколько на этом заработают мусорные мэры и как жители Николаева отреагировали на такой подарок? Об этом смотрите в нашем следующем сюжете. Скандальная история со львовским мусором обрастает новыми подробностями и деталями. Львовские машины с отходами отправились в Николаев. Мэр Николаева разрешил и сделал это без ведома местных депутатов. Такой вот подарок от мэра на День города, который Николаев отмечал в минувшую субботу 10 сентября. Ми буквально були огорошені появленням такого розпорядження мера города Ніколаєва, том, що ми приймаємо как город з города Львова. Це дуже возмутило, скажімо так, жителей города. О своєму рішенні Олександр Сінькевич, городський голова Ніколаєва, сообщил в соцсеті. До мене звернувся львівський міський голова Андрій Садовий з проханням про тимчасове розміщення твердих побутових відходів на полігоні ТПВ міста Миколаєва. Я підписав відповідне розпорядження. Партія сказала на. А мэр ответил, есть. Садовой глава самопомощи Осенкевич а и его однопартиец. Ко мне обратился городской голова Львова Андрей Садовов, который попросил меня, вследствие того, как он обращался и к другим городским головам других областей, Принять на нашем полигоне твердых бытовых отходов около 4000 кубических квадратных кубических метров мусора. Но мэр Сенкевич либо не договаривает, либо не знает, что львовский мусор отказались принимать к себе на свалке Непр, Сокаль, Драгобыч и Луцк, куда отходы вообще пытались провести под покровом ночи. Да. Вот, Помощь другому в беде похвально, но помогать-то ведь будут не за бесплатно. Со Львовом, значит, у вас до сих договоренность, что разделить морфологию мусора, который к нам привозит невозможно, установили самую высокую цену. 12 гривен, 19 копеек за куб захороненного мусора. Это один из самых дорогих тарифов в Украине. А если учесть, что расстояние между Львовом и Николаевом 800 километров то получается, что Львовианам мусор может обойтись в копеечку. В прямом смысле слова, станет золотым. Мы общей сложностью примем не более одной дневной нормы городской города Николая. Да, это составляет дневную норму в пределах от 2,5 до 3 тысяч кубов в метр, которую мы принимаем так сказать, ежедневно на городской полигон. -город. Получается, что для жителей Львова этот жест доброй воли обойдется в 30-36 тысяч гривен. Мэр Львова Андрей Садовой заявил, что возить мусор в Николаев вынужденная мера. Его потом якобы заберут. Однако это вряд ли. Это, извините меня, ответ дилетанта. По той простой причине, что по технологии, если мы принимаем мусор, а мы его должны распланировать, вопрос в том, что мы потом как-то заберем, скорее всего, это писал дилетант. Практически забрать этот мусор назад невозможно. еще одно. По словам директора КП, которая заведует Николаевской свалкой, мусорный полигон не резиновый. Полигон, который на сегодняшний день у нас существует, он запущен в эксплуатацию в 1972 году. Полигон заполнен на 80%. Практически у нас не так уж много времени осталось, если при нынешней эксплуатации, так сказать, интенсивной, которая на сегодняшний день осуществляется, ну, в пределах 10 лет. За это решение Николаевскому мэру теперь даже придется отвечать перед Набу. Я подписал сегодня обращение в Набу по этому поводу, потому что я вижу нарушение двух статей криминального кодекса со стороны мэра. Первое – это превышение своих служебных полномочий, а второе – то, что в выходной день должностные инструкции нарушены, он подписал это распоряжение. Горожане недовольные таким самостоятельным решением Александра Синкевича устроили под его окнами пикет с требованием решения отменить. И мэр под давлением общественности утверждает, что теперь львовский мусор в Николаев возить не будут. Ко мне обратился городской голова и сказал, Александр, я понял, что мы создали тебе своим мусором проблемы и больше машин не отправляем. На сегодняшний день поставка машин в город Николаев из Львова прекращена. Возможно, это и так, однако ведь ничто не мешает возить отходы на Николаевский полигон ночью, когда люди этого просто не увидят. Так было со львовским мусором в Луцке, куда отбросы доставлялись в потемках. Пока об этом опять не узнали местные. После чего городская власть под давлением общественности сдалась и отказалась принимать мусор из Львова. Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами и увидимся через неделю.